Продовжуємо програму. Новий день на телеканалі Миколаєві. Зараз час зустрічати нашого гостя. Отже, на початку жовтня відзначає свій день народження Асоціація ветеранів МВС України. І на теренах нашої області ветеранська організація почала працювати ще раніше. І сьогодні, з нагоди дня народження організації, до нашої студії завітала Валентина Жиголіна, голова Миколаївської обласної ветеранської організації, яка діє при асоціації ветеранів МВС України у Миколаївській області. Я вітаю вас. Доброго вам ранку. Доброго утро. Бажаю вам вдалого дня і від хочу привітати від імені всіх глядачів із днем народження ветеранської асоціації асоціації ветеранів. Хотілося б дізнатися про її історію саме від вас, від людини, яка присвячує цій організації зараз своє дозвілля і свою душу, своє життя. Спасибо вам большое, что пригласили на студию. Мне очень приятно сообщить, что наша ветеранская организация значительно раньше образовалась и работает на территории Николаевской области. Более 25 лет она уже существует и работает. Но только в 2004 году, 7 октября, была осуществлена ассоциация МВД Украины, зарегистрированная, которую мы и вошли. Вот Я пробую посчитать, это еще в 80-х годах получается да, начало да, действовать на году, Да, в Николаевской в милиции уже были ветераны и пенсионеры, которые отдавали свой долг, свою э, ну, осведомленность, работы в органах внутренних дел молодым сотрудникам, в которых и я училась тоже. Не хотели сидеть сложа руки, объединились в организацию да. и продолжали Работать на благо. Особенно в городе Николаеве, Корабельном, Заводском, Первомайском, Вознесенском, Центральном районе. В истоках ее стояли такие корифеи, люди, которые были преданы органам внутренних дел. Это был Карапец Николай Петрович, был э, наш уважаемый сейчас участник Великой Отечественной войны Кныш Павел Леонтьевич, Яворский Валентин Александрович. Во главе этой организации был всегда политодел во главе с Дмитриченко Владимир Васильевичем. Люди это были преданные делу милиции, ее дееспособности и деяльности. Mm -hmm. Скажите, пожалуйста, а кого сейчас объединяет ветеранская организация? Ветеранская организация у нас сейчас на сегодняшнее время шесть с половиной тысяч. Это тысячу триста. Да? да. это немало. По всей Николаевской области сорок четыре первичных организаций, которые в райотделах и подразделениях органов внутренних дел области. 1300 настоящих ветеранов, которые прослужили 20-25 и более лет. У нас 51 участник Великой Отечественной войны и инвалиды. Есть участники около 300, которые воевали на территории, не защищали территорию иностранных государств. И 250 человек, которые участвовали в ликвидации аварии на Чернобыльской АЭС. У нас есть корифеи ветеранской организации от рядового до генерала. И самому из таких корифеев у нас есть Заговалов Риори Тихонович, которому 92 года. Он участник Великой Отечества и особой обдитель города Николаев. И легенда Николаевской милиции – это ну, такой человек, которого я встречаю впервые в своей жизни. который Это легенда Николаевской милиции, оперативник, полковник в отставке Пономаренко Олег э, которому в в следующем году будет 90 лет. Это одна, это я, это человек для Николаевской милиции просто большая ценность. Вы сейчас рассказываете о своих коллегах, о людях, которые посвятили свою жизнь э, работе в органах внутренних дел, а вот хотелось бы узнать о вашей судьбе, когда вы пришли на э, в эту сферу деятельности и как вы оказались на посту главы организации. Что я хочу вам сказать? Я ушла на пенсию в 1999 году с поста начальника первого отдела. И потом еще 15 лет проработала начальником адресного бюро. И когда мне предложили ветераны, чтобы я возглавляла эту организацию в октябре месяце на отчетно-выбранной конференции, я была избрана председателем. У меня душа милицейская. Я просто люблю людей в погоне, люблю оказывать помощь, люблю... Ну, это моя жизнь милицейская. Я пришла в 17 лет в милицию, закончила школу милиции, 19 лет была направлена на работу инспектором детской комнаты милиции воспитала такие же, как еще сама я была. Потому что ребята были в ПТУ, им которым было по 16, по 17 лет. Я до сих пор с ними поддерживаю отношения. Ну а потом 22 года работал начальником первого отдела УВД. И моя жизнь вся связана только с милицией. И моя душа. Вот сейчас вот, когда говорят милицейская душа можно по-разному трактовать и не всегда в положительном ключе, не всегда хорошо, хорошие отношения вызывают действия нынешних милиционеров, Что руководствовало вами тогда в 17 лет, когда вы избрали этот путь. О чем вы мечтали и к чему вы стремились? Вы знаете, я жила в деревне, села Ковалевка Николаевского района. Я очень любила свою деревню. Она такое село красивое было. Там памятник. Мы, ветераны, тогда еще следопыты создали такой архив большой, который до сих пор там существуют, освобождали нашу Николаевскую землю и э, мое село. И с тех пор мне такое появилось желание твердости, уверенности, что надо защищать свою родину не только от внешних врагов, а от тех проявлений преступных, которых есть и были, и есть еще в наше время. И вот я решила пойти в правоохранительные органы. Закончила школу милиции и вот до настоящего времени ношу милицейский повоны. Вы рассказывали э, перед эфиром, что э, пришлось работать и в детской комнате милиции. Э, ребята, с которыми вы тогда общались, как-то вы отслеживаете их судьбу? Да, я вот могу назвать фамилию садовой Александр. Он еще в ПТУ учился, мы до сих пор с ним общаемся. Он, кстати, работает в органах внутренних дел. Тогда, знаете, такие подростки были, которые не посещали школу, которые ну, хулиганили, ну, таких сильных преступлений еще тогда не совершали, как в нынешнее время. Не жаль сегодняшнюю молодежь, они как-то идут на какие-то провокации, особенно еще такие малолетние дети, как 12-13 лет, их провоцирует просто э, ну, старшее поколение. Может там заставить ребенка пойти, кошелек украсть или машину, стоящую на стоянке, открыть. А ребенок еще не соображая в этом вопросе, может это сделать. Это уже Уголовная ответственность. Она наступает у нас с 14 лет. И жалко таких детей, которые попадают. У нас сейчас, правда, нет спецшкол. Раньше были спецшколы, куда можно было отправить их. И там на исправление дети понимали, с ними работали психологи и учителя. И они, конечно, исправляли, вставали на путь исправления. Сейчас это все ложится на плечи школы. Мы это все понимаем. И мы, ветераны, очень часто бываем гостями в школе рассказываем о роли милиции, что она опасна и трудна. И всегда она идет навстречу. И я хочу сказать и родителям, и детям, которые смотрят эту передачу, что если у вас возникли трудности, не бойтесь милиции. Милиция нормальные люди. Мы дали, мы дали и даем присягу служения нашему украинскому народу. Обращайтесь и всегда звоните в 102 и вам помогут и придут вам на помощь. Вы рассказали о той деятельности, которая вам довелось заниматься в бытности, работе в милиции. А чем сейчас занимаются ваши коллеги, члены ветеранской организации? Расскажите о приоритетных направлениях работы. Главная задача наших ветеранов сейчас, чтобы была, э, не говорили плохо о милиции. Потому что у некоторых сложилось, что милиция – это… Нет, милиция это люди нормальные. У нас развито очень наставничество. Мы часто бываем в подразделениях наших милицейских, рассказываем, как мы раньше работали, наставляем, что милиция это зеркало нашей страны, нашего народа. Помогаем нашим сотрудникам милиции ветеранам в оформлении им инвалидности, приглашаем к нам, у нас никаких претензий к нашей, нету наших ветеранов в медицинском обслуживании. К нам очень хорошо относится наша медицинская служба, у нас ну, обеспечение и амбулаторное, и стационарное, и выделение путевок и так дальше. Часто мы бываем в школах, выступаем и с подростками, особенно сотрудники ГАИ, сотрудники уголовного розыска, которые рассказывают, как уберечься и как вести себя в ну, таких ситуациях которых может постигнуть и привести к негативным проявлениям. Я хочу поблагодарить наше руководство и бывшее, и нынешнее. Мы работаем в тесном контакте с полковниками милиции, Войтенко Артур Викторович, который всегда находит нам минутку, уделить внимание и помочь в решении тех вопросов, которые обращаются к ним ветеран. Ветераны наши очень дружны, они помогают друг другу, делятся впечатлениями. Вот 5 октября у нас был день уголовного розыска. Как мне было приятно, когда собрались люди тяжелейшей профессии, и они обменивались, вспоминали теми, э, теми временами, когда они работали, приносили пользу, я не знаю как, свой вклад в развитие нашего государства, нашей милиции. Это было очень приятно. И они любили и любят до сих пор свою профессию. Я вижу, как вы любите свою профессию. Тогда скажите, пожалуйста, вот как вы думаете, почему к этой профессии сейчас такое неоднозначное отношение? Было ряд громких дел, где замешаны сотрудники милиции. Не всегда выполняют свой профессиональный долг. Вот как вот вы смотрите на это все, вот на современную жизнь, современную милицию, и как вы оцениваете? Вы знаете, ее работу? мне очень тяжело смотреть на это. Мне очень больно. Я хочу вам сказать, много неточностей, неправды. Особенно вот так говорят о работниках милиции, не о проверенных фактах, слухи такие ходят, которые потом не подтверждаются. Понимаете? Милиция у нас нормальная. Когда идут на работу ворона дают присягу украинскому народу честно и добросовестно служить. Да, бывают случаи, бывает. Я не отрицаю этого дела, но в основном сотрудники милиции это верны своему служебному долгу. Вернемся к нашим ветеранам. Скажите, сейчас сложное для страны время как ветераны готовы? Плечом к плечу защищать да, свою готовы. страну и свой народ. Я хочу вам сказать, что мы вместе с действующими сотрудниками в охране общественного порядка участвуем. Участвуем в раскрытии преступлений. И На сегодняшний день наших пять сотрудников, то есть бывших сотрудников, а ныне ветеранов органа внутренних дел, служат на сходе, на, на востоке Украины, защищая нашу родину. Вы участвуете в каких-то соревнованиях, на стрельбах, да. поддерживаете свой Сотр... боевой дух. Сотрудники милиции еще умеют метко стрелять и защищать. Ветераны, да. Ветераны, я имею в виду, ветераны наши. А вот в прошлом году мы участвовали в соревнованиях по пулевой стрельбе. Среди 30 общественных организаций мы заняли первое место. Мы этим гордимся, что мы еще не потеряли дух тот милицейские, я которые его. у нас еще есть. Конечно. Валентина Александровна, я вот смотрю на вас. Вы, да, вы с большим опытом, с большим жизненным багажом, но ровно держите спину, смотрите спокойно в глаза и в форме. Вы часто надеваете форму? Нет, если честно сказать, не часто. Я одеваю, когда иду к молодежи, когда я иду в райделы, подразделения, чтобы они видели, что мы не зря проработали, что это не зря нам давалось это, эта служба была и тяжелая, и трудная, но я вот горжусь что я дослужила до такого полковника, и у нас не, не одна я такая, ну, в смысле, женщина может быть и одна, я одна, но ветеран у нас очень много, которые ценят и дорожат этой формой, и ходят, и наставляют людей, что мы гордимся эти что мы ветераны органов внутренних дел. Принимаем участие во всех общегородских мероприятиях, общегосударственных, у нас очень замечательный праздник День ветерана органа внутренних дел, на который собираются практически все ветераны и э, пенсионеры в своих подразделениях. Делится впечатлением, советуется, как дальше жить нам, как быть в это тяжелое время. И вчера э, свой день рождения праздновала ветеранская организация э, Ассоциация МВД, э, ветеранов МВД Украины. И вы сегодня, я знаю, пришли именно с целью поздравить своих коллег. У вас есть минутка для добрых слов. Дорогие слав. мои ветераны, мы получили поздравления от имени председателя Ассоциации МВД Украины генерала Конверчука Владимира Михайловича, который пожелал нашей ветеранской организации, ветеранам, процветания, добра, счастья, мира. Я думаю, что мир обязательно наступит. Мы в это верим и хотим, чтобы он наступил. И желаю всем долго-долголетия, до 100 лет, и чтобы всегда были душой и сердцем молоды, и всегда верили в наш народ и своей присяге служения народу Украины. Дякую вам, бажаю вам, доброго ранку, приятного продолжения дня, главное здоровье, залишатися з нами на варте нашей безпеки. Спасибо большое, что пригласили. Я очень рада и волнуюсь, потому что и все мои ветераны волнуются за нашу судьбу, за то, что, чтобы жизнь наша была прекрасна. Я желаю действующим сотрудникам милиции настоящим настоящими быть сотрудниками, чтобы поменьше было слухов и поменьше было э, вот таких случаев просто выполнять свой служебный долг и свои присяги, которые они давали. Нехай так и будет.